Выехал в лес, вышел, велопешеходная прогулка, короче. Сами все видите. Начало марта, а снега по колено. Ну, не по колено, но тем не менее. Почти по колено. Никто на снегоходах не ездит, блин, здесь. Снегоходы у нас почему-то только по асфальту лыжами скребут. Я вот это вообще не понимаю. Нафиг он тебе нужен, если ты на нем... Ну, иногда, конечно, в лесу следы попадаются, но вот я сколько ходил, я не видел ни одного снегохода. И был бы у меня снегоход, и я поехал на нем, конечно. Ну, хотя бы мотособаку. Было бы поинтересней. Да. А так приходится, ну, очень тяжело идти, но от этого не менее кайфово. Значит, что сегодня хотел поговорить? Сегодня я хотел затронуть эту тему, наверное, уже в последний раз перед покупкой велосипеда. Тему велосипеда, собственно. Итак, могу с уверенностью сказать, что я определился с вашей помощью. И для меня это стало как бы, ну, неожиданностью стало, потому что, ну, как обычно. Обычно люди в интернетах, им надо, чтобы был какой-то не спор, а как, короче, надо разругаться, не то что, ну, короче, надо как-то вот все время противостояние какое-то, чтобы было. Вот если написали тебе, что тебе вот Outlip, там, ну, неважно, какой-то велосипед тебе написали, там, в данном случае мне порекомендовали Outlip Trackway, собственно, на нем я свой выбор и остановил. И по законам жанра надо было бы, чтобы кто-то написал, что твой Outlip говно, и ты сам говно, и, в общем, как бы ты ничего не понимаешь, и все тебе, кто насоветовали, тоже ни хрена не понимают. Короче, вот, ну, собственно, классика, которую я ждал. Но этого не случилось. То ли у меня все там такие адекватные, все подписчики, ну, те, кто, по крайней мере, комментировал, я ни одного такого подобного комментария не нашел. А комментариев относительно немного, поэтому как бы я вижу почти все. Поэтому, собственно, спасибо за рекомендации. И я думаю, что... Не думаю, я уверен. Еще раз скажу, что я определился. Буду брать Trackway. Да, за свои деньги он... А, собственно, что какие там варианты? Вариантов никаких нет за эти деньги. Изначально, когда я только вот... Начальная фаза... Короче, когда я уже точно определился, что мне нужен шоссейный велосипед, и я уже предметно, конкретно рассматривал какие-то велосипеды, а какие здесь велосипеды могут быть в эту цену? Wells Prowler, он там чуть ли не 25 стоил на тот момент, когда я рассматривал. Ну, то есть, ниже Wells Prowler нет ничего. То есть, Trackway, он на самом деле нифига не с рынка. Вот. Ну, по крайней мере, на одну ступеньку повыше Праулера. Я хотел Праулер. Ну, как хотел? Я до знакомства с Trackway хотел Праулер, потому что выбора не было. Совсем не было. Так у меня есть выбор между Праулером и Trackway, а до этого у меня не было выбора. Совсем не было. Ну, то есть я так думал. И этот Праулер, он мне вообще не нравится.
Не о том, что я говорил, что я все-таки люблю, чтобы дисковые тормоза были чисто из-за вида. И какая-то рама у него такая, ну, типа, ну, не нравится мне. А вот. Trackway мне внешне нравится. Я же не искушенный пользователь. Мне вот эти ваши там соотношения зубьев, там вот эта вот вся фигня, не то что фигня, я понимаю, что если в этом разбираться, то это, блин, нужная штука на самом деле. Это я не говорю, что вы там все такие вот дураки, а я прям слишком умный. Нет, просто на данном этапе для меня главное, во-первых, встречает то одежь. Поэтому я говорю, что главное внешний вид, первое. Второе, посидеть на нем, примериться, схватиться за руль, посмотреть, как это все будет. Вот. То есть, чтобы я сидел нормально, чтобы, опять же, что касается размера велосипеда, размера рамы, я стал, ну, как бы, гуглить, искать на ютубе, как вот этого... Короче, это темный лес. Я не знаю, проще мне, наверное, в этих будет соотношениях звезд разобраться, нежели в том, как подобрать ростовку. В конце концов, я все бросил, все, плюнул на это дело. Там, не только потому, что мне там, чтобы сделать байкфит, нужно ехать в Москву, у нас это вообще не практикуется. Нет, не только поэтому, хотя поэтому тоже. Вот. Просто потому, что я вот в процессе, значит, штудирования вот этих вот материалов наткнулся на одну такую мысль, что байкфит вам поможет только в том случае, если вы стандартный человек, то есть у вас одной длины ноги, одной длины руки, и там не искривлен позвоночник. И все, я уже под это не подхожу. У меня ноги разной длины, руки у меня разной длины, позвоночник у меня искривлен. То есть полный комплект. Значит ли это, что я собирался делать байкфит до того, как я это вот услышал? Нет. Просто я сделал вывод, что ты не только мне не только без толку делать байкфит, но мне еще и без толку вообще, в принципе, прислушиваться вот к каким-то советам по подбору рамы по росту. Просто потому, что я сам по себе нестандартный. Поэтому мне нужно руководствоваться только своими ощущениями. Ну и, в принципе, как бы, ну, мне вот по росту порекомендовали там размер рамы. И все, и будем от этого плясать. То есть сяду, промеряю там, как бы, по ощущениям. То есть только личные ощущения. Потому что общие правила на мне не работают. Поэтому, да, как бы, к счастью, у нас, ну, по крайней мере, когда я смотрел, было несколько моделей, несколько размеров Trackway в наличии в магазинах. Вот. Но я не думаю, что это их разбирают. Я вообще удивляюсь, кому они стоят, эти, блин, за 150, за 200, за 300 тысяч велосипеды. Если у нас за 35-40 это капец как дорого. Вот. Ну, не об этом я сейчас хочу поговорить. Я сейчас говорю просто про себя и велосипед. Вот. Собственно, с размером, с моделью определились, с размером определились. И слушайте, я с нетерпением жду, когда это все закончится. По крайней мере, вот эта фаза уже выбора, уже когда я уже куплю. Потому что все понимают, что когда купишь, эта херня вся только начнется. Там начинаются сумочки, начинаются фонарики и прочая вся вот эта вот история.
Вот. Что я еще хочу сказать по этому поводу? По этому поводу еще хочу сказать, что шоссейный велосипед, я где-то это уже говорил несколько раз уже, и еще раз повторю, раз уже мы об этом говорим, то почему бы и нет. Шоссейный велосипед для меня мечта, ну, если не детство, то, там, не знаю, лет с 17, наверное, с 18 я так уже плотно понял, что он мне нужен. У меня еще этого-то не было. А я уже о шоссейном мечтал. Почему не взял шоссейный вместо этого? Потому что я, боялся. То, что боялся. Я его даже, понимаете, даже в Яндексе не искал. Тут на Яндекс.Маркете я начинал поиск велосипеда вот этого. Вот. Просто смотрел, что это вообще такое. Я не смотрел шоссейники вообще, я их боялся. Я его хотел, но я его боялся. Вот. Первый раз я помню, я увидел шоссейный велосипед, мне было лет, наверное, 7. Я, прикинь, я даже помню, когда я первый раз его увидел. Я увидел как раз-таки ХВЗ. Вот. Вот это, я не знаю. Короче, и он мне я не скажу, что он мне не понравился. Я скажу, что он меня напугал. Я такой, блин, а как на этом ездить-то? То есть до того, как я его увидел, я не мечтал о шоссейном велосипеде. Я не хотел шоссейный велосипед. Я думаю, блин, а как ездить-то на нем вообще? Вот как? Причем вот эти вот ощущения, я помню, что я вот смотрю на него и недоумеваю, что на нем знакомый чел ездил. Вот. И я стоял, смотрел на это, блин, думаю, как это вообще возможно? Да, а потом со временем я понял, что окей, давай попробуем что-то из такого. Вот, собственно, этот велосипед у меня. И он никуда не девается, давайте так. То есть, да, я беру шоссейник, только не надо сейчас писать, что это не шоссейник, вот у меня там Пинирелло. Это мы уже разговаривали, нормальные все люди. На самом деле. У меня все время так, я пытаюсь предугадать негативные комментарии. Вот это есть, вот эта фигня, что... Вот. Но, что хотел сказать. Есть такая история о том, что вот эти велосипеды, они типа не шоссейные, это такое. Это понятно, что это такой типа шоссейник. Я все это понимаю. И мне не нужен, как сказать, другой велосипед. То есть я не буду бежать за велосипедом. Понятно, что первое время я и от этого отставать буду в плане, не знаю, физической подготовки мне не хватит, еще чего-то. То есть научиться ездить сначала на нем. Потому что там хват другой, там все другое. Я все это понимаю прекрасно. Вот, поэтому я считаю, что велосипед, если бы даже у меня была возможность купить себе поновее, говорю, по выше классам шоссейник, то я бы, наверное... Хотя можно сказать, что выше классом он и будет получше, и будет тебе удобнее. Ты же не собираешься брать аэрошоссе. Тебе какой-нибудь чтобы там он был полегче, он туда-сюда. То есть, не знаю, я как-то с этим тоже, что касается веса, я не понимаю. Мне говорят, ты там едешь куда-нибудь, там тот же костер жечь, ты, возьми поменьше, чтобы тебе было попроще. Это говорят, сука, даже велосипедисты. Велосипедисты, туристы, велосипедисты. Я их не понимаю. Я говорю, ты же, сука, не тащишь его на горбу, ты его катишь. Ты на нем едешь, в конце концов, иногда местами.
Какая тебе разница, сколько там веса? Но опять же, я не могу навязывать свою точку зрения. Ну, мне все равно, сколько у меня на загривке. Я как-то по этому поводу не загоняюсь. Вот. Но загривок загривком, а если мы говорим о шоссейном велосипеде, там, конечно, это все другое. Но опять же, для меня этот-то будет вертолетом. То есть его, я думаю, что мне еще до него дорасти надо. Короче, вот в чем мысль-то. Мне еще до этого велосипеда нужно дорасти. То есть взять его и научиться. А там уже дальше уже будет видно, что брать и брать ли вообще. Вот. Но что касаемо обзора велосипеда. Обзора велосипеда не ждите, не будет от меня. Их довольно-таки много в интернете. Я сделаю не обзор, я сделаю свое видение велосипеда. И там о своих первых впечатлениях, конечно, все это будет. Но не будет там технических характеристик, вот этого всей этой дребедени. А я буду говорить то, что я вижу. И буду описывать свои ощущения от велосипеда. Поэтому обзор на велосипед будет где-то, ну, когда у нас эта вся фигня растает, середина мая где-то, примерно середина мая, конец мая. Вот, я так думаю. Сейчас я его куплю, я его поставлю, я, конечно, проинформирую, что он у меня есть. Когда он у меня появится, сделаю фоточку. А на этом все. До середины мая, да. Конец середины мая. Никаких вестей, ну а смысл? Вот. Так что такая история. Велосипед это для меня это очень важно. А важнее, чем это может показаться. Ну, поскольку я говорю, я довольно давно мучаюсь, я действительно мучаюсь. Я прям не сплю, я иногда сплю, иногда не сплю. Когда сплю, снится велосипед. Когда не сплю, я думаю, блин, а чё, а как? Ну, думал, сейчас уже все. Уже, говорю, вот эта вот фаза уже с выбором подошла к концу. Теперь мы думаем о другом. Мы думаем о чем? Мы думаем о том, как, сука, ездить-то на нем на дальняк. Вот еще один аспект, который хотелось бы тут мельком осветить. Когда покупают, я не понимаю, когда покупают тот или иной класс велосипедов и, сука, начинают его интенсивно переделывать под другой класс велосипедов. То есть покупают шоссейного типа велосипед и начинают, а колеса побольше, там покрышки, а как тут просверлить дырки под багажник, а давайте руль прямой поставим. И, ну, насчет прямого руля я утрирую, конечно. Но мне уже в комментариях писали, что там, что резина пошире, чтобы там еще что-то. Я честно скажу, я в этой движухе не понимаю. Так ты бери тогда не МТБ, бери шоссейник, или не бери шоссейник, бери МТБ, бери под свои нужды велосипед. И когда мне говорили, вот МТБ говно. Ну хорошо, сейчас беру шоссейник, а ты смотри, чтобы там покрышки побольше стали. Вы, сука, определитесь, мне чё как, ну, я вот не понимаю. Нахрена мне покрышки побольше на шоссейнике, если у меня есть МТБ, он никуда не денется. То есть, вот эту историю я тоже не пойму. Зачем брать велосипед и переделывать его? Возьми изначально, что тебе... Мне кажется, МТБ в эту ценовую категорию вполне впишется, если мы говорим сейчас вот о дешмановских этих. В категориях нету никакого, как бы сказать, дефицита. То есть, если уже шоссейного типа можно велосипед за эти деньги спокойно можно МТБ взять. Или BMX, или не знаю, все что угодно. Да, это будет все дно, но тем не менее можно себе это позволить.
Это я к тому, что не надо переделывать шоссейник в МТБ или МТБ в шоссейник. Я понимаю, с одной стороны, что у тебя комфорт повышается, когда ты ставишь резину получше. Зачем это ставится, собственно? Я понимаю, зачем это ставится. Там резина, звезды, туда-сюда, это понятно. Ну, кстати, по поводу звезд я ничего плохого сказать не могу, потому что я не понимаю. Я теоретически понимаю, как это работает, но я на практике это не пробовал. Я не могу ничего сказать, короче, плохого или хорошего. Но по поводу колес меня вот этот комментарий, он меня немножко, так сказать, повеселил, потому что я не понимаю, зачем. Если бы у меня не было МТБ, другой вопрос. Я, может быть, согласился бы с этим. Но у меня есть МТБ. А теперь мы сталкиваемся с другой проблемой. Ну, точнее, не проблема, а вопрос. А вопрос в том, что как все-таки ездить дальники, там, 200-ки, 300-ки и прочее. Вот. За этим я беру шоссейник. Мы будем прорисовывать маршруты и будем ехать на шоссейнике там, где это удобно. Вот. В связи с этим вопрос. Бананки, сумки всякие различные, где взять? Я действительно, вот был опять же комментарий по поводу, там было так, типа, я не езжу с сумками, я как бы беру бананку и все в бананке. Вот, именно такого плана стиль катания я и выбрал. Теперь осталось выбрать бананку где-то. То есть я не хочу обвешивать велосипед сверху донизу сумками. Не хочу. Единственное, я говорю, вот в чем проблема сделать 4 бонки на раме, чтобы закрепить 2 флягодержателя. Почему на гревелах это есть, а на шоссейниках этого нет? Я имею в виду, вот на подороже шоссейников, которые дороже стоят, это есть. А на дешманских шоссейников этого нет. Почему? В чем проблема сделать еще 2 дырки? Я этого вот не понимаю. Объясните, пожалуйста. Может, я не говорю, что это вот, как сказать, может, это вообще нереально. Вы мне объясните. Я не настаиваю ни на чем, но вы мне объясните, в чем проблема сделать еще 2 бонки. Вот. Но вроде как есть флягодержатели, которые крепятся на раму без сверления. Вот. Вопрос в качестве этих флягодержателей. Вот. Ну и, собственно, все. Что еще? То есть, как мне ездить? Где взять такую нормальную вместительную бананку? Вот. Вопрос на обсуждение выношу. Где взять бананку и вообще, как мне выработать этот вот стиль езды? Вот на этих шоссеров посмотришь, он весь такой красивый, весь нарядный и весь без сумок и едет черт знает откуда, черт знает куда по расстоянию имеется в виду. Там 200, 300, 500, 700, 1100. Каким образом, куда девать все пожитки, поклажу и прочее? Вот. Этот вопрос меня больше интересует. Что касается сегодняшнего похода, поход был прекрасный. Ну вот решил, да, вот такую тему разогнать, тем более был комментарий по поводу, опять же, ты вот это сними и на фоне разгоняй. Вот я снял и на фоне разогнал. Прислушиваюсь, стараюсь прислушиваться к вашим комментариям. И по поводу, опять же, планов, сегодня я постарался. Вот. Поэтому всем спасибо за комментарии. Я прислушиваюсь, как видите. Вот. Но главный вопрос остается в том, как мне ездить на шоссейном велосипеде. Куда девать пожитки.